Всем привет, друзья! Вот заехал в утреннее кафе выпить кофе, а потом отправлюсь в магазин автозапчастей. У моего друга прохудилась труба выхлопная. Где-то по дороге потерял резинку, которая держит эту трубу. Вот. Порвалась гофра на этой трубе. И в общем, теперь не очень удобно ездить, потому что затягивает выхлопные газы в салон. И надо что-то с этим делать. Ну вот, друзья, я подъехал к магазину. Вот. Автозапчасти. В этом магазине я уже заказывал всякую мелочь, такую, которая как бы всегда нужна. Вот. И здесь же, рядом с этим магазином, вот есть станция техобслуживания, где я и смогу заменить свои резинки. Ну, сейчас зайдем и узнаем, смогут ли они мне это все доставить или нет. Посмотрим. О, закрыто почему-то. Ебать, его снимает Юра, камера. здрасте. Это что, нас будет показывать? Да, в Ютубе. Да. А Мы почему? знали бы, подготовились. Да, и так нормально. Вы, ребята, такие хорошие, крепкие. Есть очередь? А что, вроде открыто, никого нет там, что Нет, ли? еще не было, это я открыл. Надо подождать будет, да? Да, чуть-чуть. Чтобы заказать. Ага, все ясно, хорошо, будем ждать. Видите, какой красавец плывет по Дунаю. О, уже пристань убрали, значит, приготовились к зимнему периоду. Вот, уже нету здесь этой баржи, которая стояла на Дунае. Все, это уже зимний период начался. Вот это Ренийский порт, друзья, который еле-еле дышит. Я уже говорил об этом. Но вот что интересно, в последнее время я заметил, что очень часто по Дунаю проходят такие туристические вот лайнеры. И мне уже рассказывали о том, что они из Европы идут и в Вилково останавливаются. И там туристы знакомятся с Вилково и отдыхают, и потом возвращаются назад. В основном это из Германии, Австрии там, и из других стран туристы посещают Украину. Это очень интересно, потому что буквально там год-два назад этого не было заметно. Вот. И я давно собираюсь в Вилково, но никак не могу выбраться, потому что то одно, то другое, то третье. Вот сейчас занимаюсь ремонтом своего BMW. Прохудилась выхлопная труба. Вернее, не прохудилась, но
что-то там с ней не то. Может быть и приходилось, и надо ее отремонтировать. Вот я был, наверное, против солнца снимаю плохо, да, вот так сейчас повернусь. Был в магазине сегодня с утра, вот, но магазинчик был закрыт. Мне рассказали, что хозяин ездил в Киев, видимо, за заказами. Вот, вернулся очень поздно, и магазин откроется тоже очень поздно. Ну вот я решил приехать сюда, на берег Дуная, и провести здесь это время, пока он магазин не откроет, этот хозяин. Вот посмотрите, видите, прошел этот теплоходик небольшой, а уже вот река взволновалась, и какие-то волны здесь появились. Вообще самое красивое место здесь в Рени, вот это пристань. Вот там дальше, наверное, не знаю, видно или нет, вот терминал молдавский. И вот горожане здесь отдыхают, ловят рыбу достаточно хорошо, особенно сейчас осенью. Крупная рыба пошла, пошел жерик, судак и сазан. В общем, много здесь ловится рыбы хорошей. И вот сегодня 9 утра сейчас примерно, нет, чуть больше, где-то может быть минут 20-10. Вот здесь уже есть люди, которые с утра приходят в Дунай. Вот, а это румынский берег. Румынский берег. Вот здесь лес, видите, тоже красиво, а там дальше горы. В общем, место очень красивое, и река красивая, протекает через всю Европу. Вы все об этом знаете. В общем, еще раз вот немного о Дунае. Так, ну вот, друзья, магазин открылся. Идем, сейчас будем заказывать наши детали. Специально надо. Вы откройте, Вань, откройте этот и посмотрите, какая гофра. А что там? Ну она не такая, как эта, блядь, она-то своя, блядь, идет, другая, она закрытого типа. По компьютеру надо посмотреть. Дайте паспорт. Ага. Получается? Да, найдете. Ну что, друзья, сделал заказ в магазине, гофры и резинки, глушители. И ну, дождусь, когда позвонят мне, и буду ремонтировать свою трубу. В общем, это уже в следующем видео.
А сейчас всем пока-пока. До следующего свидания.